я так хочу, ну, Я вам скажу, что если я активный человек за год, тогда играл на всех фронтах, ЖКХ, министерству, Министерство здравоохранения, социальной политики, нашей прокуратуры, Сбербанк, то вот именно, что говорить о тех людях, которые одинокие инвалиды, которые сами не могут двигаться, которые каждый день занимаются тем, что они борются с душевной и с физической болью. Они, к сожалению, забыли и государство, и общество. Поэтому моя главная цель – привлечь в первую очередь внимание общества. Чиновники, видно, у нас нету чиновников бюрократов, потому что я уже стою пятый день, видел, ко мне никто говорит. не выходит, понимаете? Поэтому я считаю, нельзя построить справедливое, социально демократическое государство, пренебрегая проблемами самых обездоменных. Нужен сильный, морально нравственный фундамент. Если в стране беда, в Украине беда и горе, то нужно как минимум беду разделить на всех взрослых городов а не взвалить на плечи и так людей обездоленных, инвалидов, пенсионеров, сирот. Вот ну, поэтому правильно. я здесь стою, ничего лишнего, а? я для себя ничего не прошу. А вы, вы не, как вас зовут? Александр. Александр, я Виктор. Моя, извиню, перебью Я не могу всего сказать, но я очень сильно и написать. Если вам интересно, моя фамилия Базалюк. На фейсбуке я есть, я выложил на имя губернатора развернение. Мне его помощник предложил написать свои предложения. Я здесь стою не для того, чтобы критиковать, критиканного разрушителя без меня хватает. Я стою здесь, чтобы созидать. У меня есть конкретное предложения. И я их изложил в своем заявлении на имя губернатора. А вы не ходили к нашей прокуратуре к областной? Там сейчас у нас новый прокурор пришел. Там скажу вам, я оставил заявление, mm -hmm. уже сроки пропущены, но к сожалению, а и, давно нов и новая прокуратура а? мне не. 3 марта я зарегистрировал. Понимаете? И у меня там с ними тоже они спрятались за закон о прокуратуре. Я им сказал, ребята. Они все ссылаются на закон. Я сказал, ребята, закон неправильный. А что мы можем сделать? А вы обратитесь к законодательной власти. Пусть они поменяют. Если новая страна, значит, должны быть новые законы. Не прячьтесь за ними. Законы должны просто людям помогать. Депутаты Верховной Рады, вы конкретно Я лично э, на свою нищенскую пенсию, я не работаю в 1949 потратил почти 200 гривен написал, когда новая Верховная Рада была, я написал заказные письма с уведомлением всем семи руководителям фракции, лично Гройсману, э, блок Ляшко и Петра Порошенко блок мне даже не ответили. Остальные написали «благодарим за гражданскую позицию». Написал более ста обращений на электронную почту, на фейсбук, ко многим депутатам. Написал депутату Суслова предложение и личное, и общественное. Вы живете Касало в Житомире? Да, я живу в городе Житомире, на Багуне. На Багуне? Возле а, военного института. Зараз, не, не мой округ, но, но... Я обращался ко всем. На центральные каналы написал три заказных письма. Никто даже не ответил, потому что я отлично понимаю, что на проблемах инвалидов попиариться нельзя. Это головная боль. Значит, 20. я помощник народного депутата.